Некоторые считают, что человек это просто умное животное. Но Библия говорит иначе. Человек отличается от всего остального тем, что у него есть душа и свобода выбора. Мы можем сами решить, быть ли нам с Богом или нет. В одной христианской книге приводятся слова Иисуса. «Вот я стою у двери и стучу». Возникает вопрос, почему Иисус просто не войдет? Ведь Он может все. Он может быть где угодно и делать что угодно. Почему же Он не ломает дверь сердца человека, а стучит? Ответ простой и очень важный. Если бы Иисус ворвался силой, человек перестал бы быть человеком. Бог создал нас не как роботов и не как вещи, Он дал нам право выбора. Только потому, что я сам могу открыть дверь, я несу ответственность за свою жизнь. Если бы я не мог выбирать, я был бы похож на звезды, которые просто светят, или на ветер, который дует туда, куда его направят. Но Бог хотел большего. Он создал человека, чтобы мы могли ответить Ему, чтобы мы могли услышать стук и открыть дверь добровольно. И вот главный вопрос. Слышишь ли ты Его стук? Открыл ли ты Ему дверь сердца своего? Если нет, еще не поздно. Иисус все еще стоит у двери, Он ждет, не чтобы осудить, а чтобы принести радость, мир и настоящую близость с Богом.